не прошли за три месяца Произошли, произошла небольшая миграция. Кто-то вошел и в новый комитет, кто-то вышел из комитета, какие-то комитеты проводили заседания, какие-то приняли заседания. Но тем не менее мы должны поставить в ответственность, что произошло. Значит, Суба Алексей Михайлович перешел в комитет по вопросам саморегуляции, реформирования mm -hmm. в сфере ЖКХ и сотрудничества и Нет Меркулов Алексей структуры регулирования земельных и водных отношений. Куда же перешла Миркова Лилия Евгеньевна, туда же к Вальхове вам делаю Александрович, Олег Светлана Леонидовна перешла в Комитет по вопросам социальной политики, здравоохранения, охраны детства. Больше сведений о переходах из комитета в комитет пока не поступало. Пожалуйста. Суба Алексей Максимович, Михайлович Максим. Максимович, у меня написано Максимович

Так, следующий вопрос. О рассмотрении на направления разбега проекта решения СДС о подтверждении порядка размещения передвижных временных сооружений во время проведения ярмарка в праздничных торжественных массовых мероприятий на территории города Сиданского Докладчик Докладчик Гончарова, пожалуйста. Написано 10 минут, но еда, пожалуйста, я, я поменьше. Уважаемые члены общественного совета, да, э, в связи с тем, что у нас есть, вернее, в связи с тем, что комитет рассмотрел этот вопрос. И вынесу на ваше сегодняшнее утверждение, И хочу немножко пояснить этот вопрос. То есть, этот э, проект решения городского совета разработал комитет и направляет его в администрацию для того, чтобы городской совет его принял на своем заседании. Чем это обусловлено? Это обусловлено тем, что есть план регуляторной деятельности, который э, принимает администрация на год. В плане регуляторной деятельности администрации этот проект решения имеется. Мало того... Есть такой порядок размещения временных сооружений, который регулирует размещение временных сооружений на всей территории Украины. И в этом порядке написано, что согласно пункту 1.1, местные органы власти, то есть местные органы самоуправления, а именно городского совет в нашем случае, должен принять решение и, вот, и утвердить этот порядок. Этот порядок, почему? Почему цель его принятия этого порядка? Он называется порядок размещения временных сооружений во время проведения ярмарок, праздничных и торжественных мероприятий. Все остальные наши, будем говорить, мапы, которые, как бы, людям более понятны, они получают паспорта привязки. И каждый человек, гражданин города, предприниматель, любой заинтересованный гражданин может о том, есть схема размещения, в котором эти мапы все там учтены. То есть паспорт предполагает, что фамилия, где предприниматель, где он находится и так далее. То есть это идет к тому, что это прозрачно и открыто. Но у нас сейчас, как вы все знаете, что очень много нареканий со стороны жителей города о том, что во время проведения ярмарок ставятся вот эти палатки, даже уже ставятся не только палатки, а уже и такие мапы, которые с и так далее, и так далее. На сегодняшний день вот эти все мапы, которые стоят, они стоят совершенно незаконным образом. Поэтому, чтобы это узаконить, чтобы это было понятно, и цель вот этого нашего проекта решения. С тем, чтобы, если это ярмарка, то это временное мероприятие. Это временное мероприятие предполагает, что только можно сделать на выходные дни, там, на какой-то определенный срок, это должно быть прилавок. Uh, или это машина, которая приехала сюда с продуктами, э, которая могла там проторговать и так далее, и, значит, это самое, и потом уехать. Но это не должно располагаться в каждом дворе, в каждом, как у нас уже находится, в каждом учебнике подъезда, около каждого окна и так далее. То есть эта цель такая, как бы была интересно соблюдается и жители города, как бы предприниматели, с тем, чтобы это было открыто и прозрачно. Поэтому я прошу поддержать. Следующее, мы пока отдаем администрации наш этот проект решения э, по размещению временных Следующая процедура будет, это будет выдачен как регуляторный акт, и любой гражданин города может дать свое предложение к этому регуляторному акту, принять, не принять, там какие-то еще дополнения предложения. Поэтому я прошу поддержать. Спасибо. Да, секундочку. Нет, политические палати это не входят. Это размещение временных сооружений для предпринимательской деятельности, только конкретно для предпринимательской деятельности. Двоих пишу, сейчас, кто хочет, еще раз. Так, выступающие Татьяна Анатольевна и Алла Николаевна. По одну минуту, пожалуйста. Я термины говорить не буду, думаю, что тут немного предпринимателей, которые понимают, а суть я объясню. Вы знаете, что у нас сейчас существуют ярмарки. Как правило, это сезонные и касаются они больше всего овощной продукции. Картошки, морковки и все, что наши э, жители Украины собирают за пределами Севастополя и помогают пенсионерам, чтобы они не достали на себе эти э, сумки, тяжелые чайки из других овощных рынков, делают это внутри э, дворов, при территории. И как правило, эти ярмарки, все, э, ну как минимум, э, пенсионеры. Экономить на своем здоровье не тащать тяжелые сумки через весь город. Это рад. Второе. Я знакомилась с этим предложением, которое, которое, Наталья, которое Наталья Николаевна предложила в. Ну, вот тот документ, который она предложила, он обязательно должен иметь экономическую составляющую. То есть, что мы с этого выигрываем, и что город при этом проигрывает от этих ярмарок. Потому что на всех этих ярмарках, которые есть, там все равно организаторы имеют отчисления в районные или в городские бюджеты, смотря кто дает им на это разрешение. Это раз. Во-вторых, в, в этом документе, который предлагает Наталья Николаевна, экономическая составляющая отсутствует, так как там идет шутка, что э, статистики они на этот не имеют. То есть принимаем непонятно что. И два еще момента, которые меня в этом документе умилили. То есть новогодние школьные ярмарки мы проводим э, месяц 30 дней, а овощную продукцию, которую собрали наши же. Э, предприниматели имеют право это приехать и во дворах продать, да, а не на тех рынках, где у нас иногда зашкаливает эта возможность. Они всего 7 дней имеют. То есть наняли машину, приехали, за 7 дней эту овощную продукцию должны продать. А вы вот сайгаки, даже не во дворе, а вокруг этих рынков должны были бегать и покупать. Я считаю, что это полный бред. Тише, тише, тише. Пожалуйста, да? уважайте, пожалуйста. Значит, что касается да, этого да. положения и этого проекта. Честно говоря, я считаю, что проект правильный и своевременный. Ну, начнем хотя бы из-за того, что э, рынок. Каждому из есть свое место. У нас в городе достаточное количество рынков, которые принимают вот эти машины, которые могут торговать неделями, месяц, месяцами. На каждом рынке в каждом районе у нас это есть. Что касается ярмарок, само слово ярмарка, это краткосрочная, пред какая-нибудь праздничная, какая-нибудь символичная торговля, каким-то временным продуктом. Эти, эти ярмарки не имеют права быть постоянными. Посмотрите площадь 50-летия. Ведь их не делать Подарка, под вывеской ярмарка. Ну ярмарка два дня. Привезли, в празднично, посвятили какому-то дню и уехали. Но посмотрите, загублено в площади 50 лет. Дворы, дворы, посмотрите, что делается со дворами. Кто сказал, что людям, живущим в этих дворах, удобно спотыкаться в ящике в отсадке мусора, обшурки арбузов. Я так думаю, что большей части любовного. Но лучше сходить в судно, э, на установленное лето, рынок, куда люди привыкли ходить в своем районе, чем спотыкаться в эти ящики. Поэтому этот, этот проект имеет право быть хотя бы по той причине, что он создает нормальное цели существование не только тех, кто торгует, но и тех, кто живет. А их, позвольте сказать, их больше. Вы знаете, ставить зависимость живущих, я не говорю, зависимость живущих людей в тех или иных районах от тех, кто торгует, вы знаете, я часто не согласна с ним. но в данном случае наверное громче, если больше всех заявлял он об этом. Давайте уберем этих лавочников с тротуаров, с газонов, с площадей. Вы знаете, вот в этом вопросе. Я с ним согласна. И, честно говоря, даже поддерживаю его. Поэтому я считаю, что этот документ имеет право быть. Где-то его надо, может быть, подгладить, но под, под, под все население, а не только под работников торговли. Хотя я их очень уважаю и считаю, что места рабочие не должны быть организованы на рынках. Доступ для ярмарок не должен быть организован на рынках. И когда все население будет и жить удобно, покупать дешево, но и на тех местах, где этому получится быть. Это мое мнение. Уважаемые по одной минуте, раз, два, три. И все, у нас пять выступлений по вопросу. Давайте мы, чтобы по два часа по одному вопросу выступали. Кучинская, Морозова и Глухова. У меня вопрос к Наталье Николаевне. Наталья Николаевна, Наталья Николаевна а скажите, пожалуйста, сколько у нас рынков в городе Севастополе? Какие? А, секретарь, да, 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 подождите, какие рынки? У нас это вопрос. Отношения, в... да, да. отношения. Да, смотрите, Наталья Николаевна, на сегодняшний момент в городе а Севастополе что... а, у нас да. рынка официальных 5. Какие да. А, да. Это у нас а на пятом целометри 3 рынка. Это рынок, который у нас в центре города и орбита. И орбита. И орбита. И, и, все остальные, все остальные не имеют статуса рынка. И все люди, которые там работают и приносят деньги в бюджет останутся без смен э, своей торговли. Поэтому к э, этому вопросу нужно подходить очень внимательно. И я считаю, поддерживаю, что должна быть экономическая сторона, а не огульно взять и выгнать всех людей на улицу. Спасибо. Морозова, одна минута. Давайте регламент поддерживать. Мы просто до конца политики э, я не дойдем сегодня. Каждый имеет свою точку зрения. Все видели. Уважаемые члены Общественного совета, я хочу вам сказать, что э, каждый из вас ходит на рынки. Вы видели, какие там цены? Там сидят пересувщиеся, там сидят те люди, которые не дают фермерам, не дают тем людям, которые выращивают продукцию, продавать там ничего. Если только туда такой человек с низкими ценами, его туда высыливают. Просто это никто не говорит в городе, не показывает. Их на той стороне встречают машины им в город не пускают. Так вот, вот этот наш общественный совет, этот комитет должен заниматься тем, чтобы на рынках была хорошая продукция, чтобы были хорошие цены. И почему комитеты не занимается вот этими маками, которые не заполонили весь город? Вот, что Нет, подождите, не в том дело. Я, вам сейчас хочу сказать, что я ярмарка это для того, чтобы человек мог прийти и купить того человека, который все Я Ярмарка, мы что-то заполонили. Так вы сейчас общественные совета и занимаетесь этим. Я, я вам хочу сказать, для того, для того чтобы мы сейчас проголосовали, должно да, быть все рассчитано, что от этого будет иметь город. А у нас этот город от этого ничего не имеет. Надо Уважаемые, что это предложение не очень совет тем органов, который принимает эти решения. Это не реготор, это проект, ребята. Администрация может принять, может добавить, может добавить экономическую составляющую. Так а может отклонить. Пожалуйста, это работа комитета. Комитет отработал и вынес на заседание. Я, я хочу сказать следующее. Вот смотрите, о чем мы сейчас вообще идем речь. О том, что законодатель прописал. Что такое рынок, что такое выносная торговля, что такое ярмарка? Здесь уже было сказано об этом. То есть ярмарка это краткосрочная. 4, 7, 10 дней. Мы все хорошо знаем с вами, что ярмарки у нас существуют годами. Ну, например, вот чайка, где продают нагрузки, да, арбузы, арбузы продаются годами. Картофель годами. антисанитария — жутко. У меня крайне мало времени, чтобы перечислить все это. Вот кто здесь сегодня выступает и говорит, господа, давайте оставим вот это, пусть будут вот эти ярмарки здесь. Вы же там сами участвуете, вы же там работаете. Нет, нет. Понимаете? Я хочу вам сказать, ответ. нет, не сельхоз, но там же не только серхотно значение. Поэтому первые свои интересы противовес законодателю Украины. Это, это преступление. Это преступление. Поэтому Подождите. А, а кто за не, не, не надо ее не вам. Я не выступление такими... Да, да. Это, я, это, я, это, это, я, я, я делаю замечание. Пожалуйста, коллеги, пожалуйста, не выкрикивайтесь места. Мы определили регламент. Пять человек. вы-то, Почему? У нас на сегодняшний день, вот вы даже я не знаю, интересовались или нет, девушка, извините, я не вы по доверенности выступаете. А я хочу сказать, вы понимаете, что на сегодняшний день законодатель дал право посмотреть на схему, которая абсолютно как бы как бы закрыта. Вы ее кто-нибудь видели? Схема размещения временных сооружений чтобы сегодня каждый из нас мог написать, что вот я хочу там, или просто пришел, написал, и эта схема тоже им потому что на сегодняшний день человек имеет право написать, что вот хочу там, и там есть двухлитровые газы, там, и кладем, и не кладем, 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 то имеет право. Так поэтому я хочу сказать, на сегодняшний день мы что голосуем против того, чтобы вы имели право написать заявление о том, что я хочу поставить там, я хочу сделать себя там? Нет. Здесь нужно сделать годами, которые стоят машины без колес и еще у меня Ну просто риторика. Уважаемые девушки фермера, стоящего на рынке месяцами годами одни и те же. А дальше у вас есть человек. Поэтому я призываю, ты ты я призываю. Не думать вообще. Ну <связано> <связано> <это не> <связано> потому, потому что это решили. Думаться в суть. То есть <связано> давай расскажемся и схемы. От того, чтобы мы Ни могли не написать заявление, что хотим там или там получить паспорт. Давайте проголосуем против. И коммунальные директора, которые здесь выступают, в роскошной одежде, они могут дать а Все кто работает легально и официально с у них паспорта привязки не получают, Они официально работают по два-три. Это официально. Это говорит о том, что те, кто мясо, как бы снегли, летом, рыбы, вот это, и так далее, и так далее. Вот об этом идет это говорим. Для того, чтобы упорядочить земли, которые зажгут. То есть это не противовес. И не может быть экономической составляющей, потому что человек приехал на три дня, и он фермер привез свою продукцию, мы не можем с него брать деньги. Он и так нам дешевле продает. Мы для этого 8. это делаем положение. Для фермеров, которые имеют

я бы хотел, чтобы у наш уважаемый президиум объявлял цифры. Мы для себя просчитали и спрятали, мы не знаем, как за два, количества против. Вы да, это ты дело ты? прогладываете, во-первых. Во-вторых, у меня глубокое сомнение, что в зале находится достаточное количество сумасшедших воров. Я настаиваю на том, чтобы подняли мандаты и пересчитали сейчас.